Добро пожаловать, друзья! Меня зовут Николай Ефимов, и на этом канале мы говорим исключительно о самом сердце автомобиля – двигателе. Разбираем, как он устроен, какие моторные масла действительно работают и стоит ли доверять присадкам. Все по делу, без лишней теории и с упором на практику. Если вам интересна эта тема, ставьте лайк, подписывайтесь и обязательно смотрите видео до конца, чтобы не упустить важные нюансы. Подписывайтесь на наш телеграм-канал «Большой Поршень», там вы найдете еще больше полезной и интересной информации специально для вас. Привет, друзья! Сегодня мы поговорим о довольно распространенной проблеме, с которой сталкиваются многие автолюбители – стуки двигателя на горячую. Я расскажу вам о причинах, которые могут вызывать этот неприятный звук, и поделюсь полезными советами, как его избежать. Если вы хотите узнать, что может скрываться за этим явлением и как защитить свой автомобиль, оставайтесь с нами. Двигатель – сложнейший механизм, недаром его называют сердцем автомобиля. В работе двигатель подвергается серьезным температурным и механическим нагрузкам, которые не всегда бывают равномерными. Отклонения в работе двигателя требуют неотложного внимания, особенно когда появляется один из тревожных симптомов – стуки. Обычно стуки появляются, когда происходит удар одной детали о другую, при этом в местах их сопряжения неизбежно возникает высокая нагрузка. Под ней соприкасающиеся поверхности деталей постепенно подвергаются разрушению. Степень разрушения находится в прямой зависимости от силы ударов, и если ничего не предпринимать, зазор между деталями будет нарастать. Следовательно, и износ деталей с течением времени будет только прогрессировать. Скорость износа деталей при выраженном стуке зависит от ряда факторов и их сочетания, от наличия качественной смазки в нужном количестве, от интенсивности нагрузок, оказывающих прямое влияние на работу всех механизмов двигателя, от конструкции и типа двигателя, от температурных условий работы, нагревания и охлаждения двигателя. Стучащий двигатель может выдавать стук различной тональности, быть приглушенным и громким, присутствовать постоянно либо периодически. Исчезать, проявляться только на холодную работу или на горячую. Важно обращать внимание за изменением интенсивности стука, иногда он быстро прогрессирует, но может остаться долго неизменным во времени. Эти нюансы важно знать для выявления источников стука, чтобы предположить возможные проблемы. Если после запуска двигателя и его прогрева стуки не прекращаются, лучше вообще не начинать движение. Стуки, возникшие во время пути в горячем двигателе, наиболее серьезны по причине того, что их практически невозможно устранить. Основные элементы моторного агрегата, которые могут стучать по разным причинам: поршни в цилиндрах головки блока, поршневые пальцы, распредвал в головке блока цилиндров, коленвал в блоке цилиндров, ось и коромысло клапанного механизма, направляющая клапана и непосредственно сам клапан. Откуда в двигателе возникает стук на горячую? Причины могут быть самые разные, и первоочередная задача при обнаружении стуков – понять, какие детали его вызывают. От своевременно найденной причины и быстрого решения проблем зависит срок службы двигателя в целом. Самая безобидная причина кроется не в механизме, а в понижении уровня моторного масла. Когда двигатель стучит на горячую, в дорожных условиях самое большее, что можно сделать, это при помощи щупа выяснить уровень моторного масла в текущий момент. Нехватка смазки провоцирует трение смежных деталей друг от друга, они могут повреждаться, что и вызывает появление характерных стуков. При доливании масла до требуемого уровня стук должен прекратиться. Необходимо прислушиваться к интенсивности стуков, если отмечается явное их нарастание, то лучше обратиться в автосервис и провести диагностику двигателя. Если стуки в двигателе на горячую равномерные и характеризуются затиханием с нарастанием температуры, при этом видимых неисправностей, и проблем не обнаружено, автомобиль может эксплуатироваться еще десятки тысяч километров до того, как встанет на ремонт. Стук может исходить из коленчатого вала. Если мотор находится под нагрузкой, и при этом стуки проявляются с нарастающей силой, прогрессируя с течением времени, то поиск проблемы сужается до подшипников коленчатого вала. Продолжать движение при такой неисправности опасно,
иначе ситуация усугубится и мотор потребуется ремонтировать капитально. Стук в двигателе на горячую способен издаваться клапанами при повышении числа оборотов коленвала и одновременном уменьшении давления в системе уровня смазки. Для того, чтобы избавиться от стука, для начала потребуется привести в норму давление в системе, чтобы двигатель нормально функционировал. Важно подобрать только такое моторное масло, вязкость и свойства которого удовлетворяют климатическим условиям конкретного региона с учетом сезона. Если давление масла нормализовано, а стуки не прекращаются, тогда придется снимать крышку клапанов и сделать проверку зазоров. Увеличение зазоров – главная причина появления стука и последующего износа деталей. Это явление характерно для машин со значительным пробегом, где зазоры появляются по причине долгого использования и естественного износа деталей. Зазоры нужно выставить правильно, регулируют их с помощью специального набора щупов, которые помещаются в промежутке между коромыслом и верхней частью клапана. При изменениях температуры двигателя стуки могут либо усиливаться, либо ослабевать. Первый случай связан с тем, что изношенные детали при прогревании могут немного расшириться, тем самым уменьшив зазор, а это в свою очередь приводит к естественному исчезновению стука. Такая ситуация часто наблюдается в цилиндропоршневой группе двигателя. Второй случай связан с нагревом моторного масла. Как известно, при горячем двигателе оно разжижается, что может усилить стуки в подшипниках кривошипно-шатунного механизма. Продолжать движение на автомобиле во время стука двигателя весьма опасно, во избежание серьезных поломок моторного агрегата лучше вызвать эвакуатор и отвезти машину на станцию техобслуживания, где специалисты будут выявлять точную причину и сразу ее устранять. Иногда стук появляется из-за человеческого фактора. Простой пример. Форсирование лужи на большой скорости приводит к гидроудару, что может повлечь за собой прогибание шатуна. Бывает, что замененная при ремонте деталь была с нарушенной геометрией, некачественной, либо установка ее была выполнена с перекосом. На подобные детали в разы возрастает нагрузка, что неизбежно приводит к ухудшению смазки и повышению температуры в зоне их работы. Как результат, быстрая изнашиваемость, увеличение зазоров и впоследствии стук. Важно понимать, что если при капремонте мотора автовладелец сэкономит на запчастях, то ни к чему хорошему это не приведет. Если нет доверия к автосервису, надо стараться приобрести запчасти самостоятельно, выбрав оригинального производителя, либо аналог с хорошей репутацией. Если после проверки зазоров соединенных деталей выяснилось, что они соответствуют норме, можно предположить, что двигатель стучит. На горячую из-за интенсивных нагрузок, либо по причине долгой работы в перегретом состоянии. В результате чего сильное трение деталей быстро разрушает смазку. При выставлении зазоров меньше нормы, когда детали намеренно притерты друг к другу очень плотно, стук возникает также вследствие повышения нагрузки, происходит повышение температуры и ухудшаются условия смазки. Случается и так, что детали не соприкасаются, а стук есть. Это возможно по причине сильной деформации одной из деталей. Например, возникший в цилиндре головки блока гидроудар приводит к укорачиванию шатуна. При этом поршень при движении начинает задевать коленчатый вал в нижние мертвые точки. Или поршни, выполняя ход, могут задевать краи выставляющиеся прокладки головки блока цилиндров. На дизельных двигателях часто стук вызывается неправильной установкой фаз, при которой клапаны немного не достают до поршней. Немаловажно наблюдать за стуком при увеличении нагрузки двигателя. Здесь возможно два варианта: стук меняет характер при увеличении нагрузки. При повышенной нагрузке мотора стук будет усиливаться в тех частях, где увеличивается работа Т. Е в кривошипно-шатунном механизме. Здесь работает и температурный фактор в совокупности с нагрузкой. При росте температуры масло разжижается, что усиливает стук, например, имеющего повреждение подшипников КШМ. Однако, если дефект находится в теле поршня, увеличение температуры мотора наоборот уменьшит зазор вследствие расширения детали. А следовательно, и стук, вероятно, стихнет. Стук не имеет отношения к нагрузке и зависит только от частоты вращения. Стуки способны значительно усиливаться с ростом частоты вращения двигателя. Это может быть удар клапана о поршень,
дефект подшипника балансирного вала, попадание постороннего предмета между телом поршня и ГБЦ. Чем больше вращения, тем больше будет нагрузка на слабое место, и тем больше деформируются детали. Высокая температура при вышеуказанных ситуациях только усугубит положение дел, вязкость масла понизится, а детали нагреются еще сильнее. Когда частота стука меньше, чем у коленчатого вала, предполагает проблемы с газораспределительным механизмом. Стуки усиливаются с увеличением температуры по причине увеличения зазоров в механизме привода клапанов. Под нагрузкой стук характер не меняет, однако при увеличении оборотов способны начать стучать гидрокомпенсаторы, которые могут замаскировать истинную проблему. Стуки с неравномерной частотой, не меняющие характер при повышении нагрузки, способны указать на износ упорных подшипников валов, на ослабленную посадку или дефекты в шкивах и маховиках. Встречаются такие стуки, которые при диагностике могут навести на неверный диагноз, на что их именуют стуками-обманщиками. Их могут распознать только опытные специалисты, а недобросовестные автосервисы, пользуясь безграмотностью автовладельцев, могут притянуть за уши, капремонт мотора и хорошо заработать. Среди стуков-обманщиков встречаются: стук гидротолкателей часто напоминает стук шатунных вкладышей, резкий стук дизеля указывает на то, что топливная аппаратура находится в неисправном состоянии, хотя и схож на стук шатунов, а ослабленный болт шкива распредвала может давать грохот, схожий со стуком коленвала, стук наряду с характерным жужжанием и свистом способный издавать генератор, а также водяное. Насос. Визг с перемежающимся свистом характерен для проскальзывающего ремня генератора или заклинивания водяной помпы, звуки, напоминающие шелест, способны указывать на проблемы с цепью или ремнем газораспределительного механизма, явный металлически окрашенный стук способен указывать исключительно на детонацию мотора. При попытке диагностировать причину стука самостоятельно, первое, что стоит сделать, чтобы исключить посторонние звуки, визги и шелесты. Проверить натяжение ремня ГРМ, затем произвести временный демонтаж генератора, распределительного вала и водяного насоса. Это значительно ускорит выявление настоящей причины стука. Диагностика двигателя и выявление причин стука. Оценить характер стука, частоту и выявить истинную причину его появления может только опытный механик-моторист, перебравший уже множество двигателей по частям. Поэтому важно выбрать тот автосервис, который специализируется не только на компьютерной диагностике, но и оказывает услуги механического ремонта моторов. Диагностика стука сравнима с разгадкой ребуса, никогда нельзя быть уверенным на 100% в правильном диагнозе. Даже опытный эксперт, проводя диагностику характера стука, выявляя область его локализации и тональность, назовет причину вероятной. А при диагностике горячего двигателя требуется особое мастерство. Не каждый может верно прослушать стук на фоне общего возрастающего шума работающего мотора. Самостоятельно выяснить причину – задача почти непосильная, водителю важно дать максимально точное описание стука, при каких обстоятельствах стук впервые проявился, как изменяется его характер и частота при старте мотора, на холодном пуске и на горячем, что происходит при уменьшении и увеличении оборотов, под нагрузкой, на холостом ходу. Эта важная информация поможет успешно провести диагностику и выйти на решение о проведении ремонтных работ. Самое главное не забывать, что появившийся стук в двигателе на горячую – это серьезная проблема, которую нужно безотлагательно решить. От этого зависит судьба двигателя и эксплуатация автомобиля в целом. Иногда двигатель подвергается частичному разбору, но бывает и так, что без полного разбора не обойтесь. В заключение, стук двигателя на горячую может быть вызван рядом факторов, таких как недостаток масла, износ деталей или проблемы с системой зажигания. Важно внимательно следить за состоянием автомобиля и регулярно проводить техническое обслуживание. Если вы заметили подобные симптомы, не откладывайте визит к специалисту, чтобы избежать серьезных повреждений двигателя. Заботьтесь о своем автомобиле, и он прослужит вам долго.